Так, у тебя было лучшее войско, но ты потерял 2 броненосца и отступил, не нанеся серьезного урона австрийскому флоту? Италия. Не могу поверить, что мы союзники. Ты проиграл войну с Эфиопской империей? Как ты мог быть разбит африканской страной? Не могу поверить, что мы союзники. Значит, твое вторжение в Грецию закончилось греческой оккупацией твоей территории, и ты теперь говоришь, что тебе нужна помощь? Итальянские танки делают бум-бум. Не могу поверить, что мы союзники.